Какая выгода? Мерседес это вот такие вот немцы, премиальные. Премиальные машины выгоднее покупать через США, да, и пригодятся вам? Полностью все аукционы в Южной Корее. Мы посетили аукционы в США. Мы посетили аукционы в Европе и в Америке. Мы все это посмотрели своими глазами, пошли, как все происходит, и мы это можем показывать клиенту от первого лица. То, что Кого убрали? Очереди стали меньше, а еда горячее. Заглядывай на сочные бургеры, горячую картошку, освежающие напитки и Видно, что сладенькое. куча фееричная, я тебе скажу. Может, ничего и не будет фееричного. Просто, ну, сказали, будет прикольно на церемонии закрытия. Ну, подождем. Может быть, будет топ, а может и нет. Лишь бы трафика хватило. Гриль. Да нет, это не гриль, там просто пар, скорее всего. Пар, скорее всего. Ваше предположение, что это такое? Патрубок мотала. А я не знаю, что это значит даже. Я же не машинист. А я все люблю, я тоже. Ой. Фарх переливается, потом снизу переливается, неплохо-то, симпатично. В фарах тоже симпатично вообще переливается. Такой эффект прям бесконечности ощущений. Стрим был самый классный. Если ты живешь далеко от этих тачек, да, если ты живешь реально далеко, можно было все увидеть тут. Ты прав. Ох, тут, глянь, заряжено внутри.